бессмысленные, злобные, зимой безлиственные, стадии угля, достигнувшие колером, самой природой, предназначенные для отчаяния, которого объем никак не калькулируется, но в слепом повиновении своем уже переборщившее, оно, ушедшее корнями в перегной из собственных же листьев и во тьму вершиною, стоит передо мной как символ всепогодности, к чему никто не призывал нас, несмотря на то, что всем нам свойственна пора, когда различия делаются зря. Для солнца, для звезды, для топора.